Оу, это тот самый Привет! мод, который... Бля! Hello! I'm Verity, your personal helper friend. Ask me anything. I know everything. Верите? Говори, что знаешь, все что угодно. Сколько будет 2 плюс 2? 4. Ну ладно. Мне нужна изначальная база. Ты сказала, что можешь сделать все что угодно? Да! Поставь мне изначальную базу. Хорошо. Обернись. А теперь повернись назад. Твой дом прямо там. Где? Вон там. А. Вау. Вау, даже дверь функционирующая. Да. Круто. Все для тебя. Ладно, верите. Побудь тут, я пойду нарублю Хорошо. дерево. У. Это было тяжело. Что делаешь? Ну что, ж, давай пройдем Майнкрафт. Где ближайшая руда? Ближайшая голда находится в 120 блоках сзади меня. Вон там. Хорошо. Если ты наврешь, я удалю этот моб. Я никогда не ошибаюсь и не вру. О, я и вправду вижу руду. Так, сначала камень. Так, всего ничего. Ладно, камень сойдет. Ладно, я все равно сюда ради руды пришел. Надо будет скрафтить кирку и добыть железо побольше. Ну что ж, пойдем домой. Верите? Ага. Я идеально нахожу дома. Ты идешь в другую сторону от своего дома. Конечно, я просто проверял тебя. Нет, не проверял. Вот мы и дома. Что будем делать дальше? Не знаю, верите. Наверное, лучше сейчас поспать. Не хочу, Хорошо. чтобы появились монстры. Спокойной ночи. Тебе тоже верите. Доброе утро, верите. Верите, я никогда не хотел смотреть второй этаж. Вау, это что? Я не могу подняться по лестнице. Помоги. Благодарю. Что это такое? Это специально для меня. Я здесь всегда буду и готов тебе помочь. Хорошо. Разве ты всегда такого улыбался? А, нет, показалось. Ладно, идем. Сегодня я думаю добыть железо и золото, чтобы для торговли с пиглинами. Я хочу побыстрее пройти эту игру. Зачем? Я С могу таким тебе хорошим дать. модом, как ты, не воспользоваться возможностью будет слишком тяжело. Попросить? Ну, я хочу железо. Пожалуйста, держи. Оу. Как-то быстро, что ли? Хорошо, я воспользуюсь этим железом. Кстати, верите, у тебя нету какого-нибудь желания сделать перед тем, как мы пройдем Майнкрафт? Думаю, нет. Хорошо.
Пойдем прогуляемся по окрестности. Я хочу найти деревню. Пошли. Всё, пошли. Хорошо. Вон, вижу деревню. Э, э, э. Вау, это целая деревня. Да, Я залутаюсь, ты стой тут. ладно. Не верите, это, конечно, все круто, но где все жители? Я хочу потрейдиться. Я тебя не слышу. Конечно, все хорошо и круто, но где все жители? Я хочу потрейдиться. Они исчезли. Задиспавнились? Исчезли. Ладно. Что-то было О, я очень вижу голодно. кузню. Что? Что-то было очень голодное. Э, Я готов защищаться. Где оно? Я думаю, что нам стоит пойти домой. Ведь, видишь, уже ночь. Хорошо, я не хочу потерять все свои ресурсы. Идем верить. Как бы не получить урон от падения. Ни черта не видно. Ночью всегда ничего не видно. Хорошо верите. Спокойной ночи. Да, спокойной ночи. Доброе утро, верите. Блять. Ой. Верите? Твое лицо изменилось. Я всегда Сейчас так телефон выглядела. Я думаю, ты улыбался по-другому. Я всегда так выглядел. Ладно, верите. Все, мне телефон